В свои 90 юбиляр выглядит более чем бодро. На столе огромное количество удостоверений, настоящая кладезь заслуг. Награда за юбилей победы, награда за участие в страшной кровопролитной войне. Он знает о боях не понаслышке. Он видел, как умирают люди прямо на его глазах. Замполит послал Сергеев из Он сейчас нас здесь разобьет. Да. Геннадий был сейчас шел в а он ушел на передний край, там после фронта, куда-то раненый, куда-то Я пошел недалек туда. Пришел к нему, говорю, вас зовет зам чтобы вы сюда, туда шли. Он сейчас пойдем. И вот мы с ним пошли. А он бьет из миномета. Здесь пощадно. Вот. И вот. Значит, он идет вперед метров, ну, здесь еще вперед меня. Я за ним иду. Даже он сразу раз упал. Да, упал. И я пока к нему сходил, а он уже готовый. Именно И... этот случай Михаил Сергеев помнит больше всего из своей военной биографии. Потому что некоторое время спустя, после этой гибели, он встретил другого человека, встречу с которым запомнил на всю жизнь. Иду, и углянулся вот так назад. Едет машина легковая, козелок. И руку усвоил, дверь, но ну, так далеко не сидит, но я увидал. Это Сталин. И вот мне говорит, мы тебя сейчас заберем с собой. Я говорю, я грамоты не имею. Я говорю, вот сейчас начальство, а тут недалеко, я спрошу. Ну, он говорит, ну, гляди, гляди, буду оставаться здесь за родину, говорю. Ну, гляди, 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 такой небольшого роста, такой широкий. Потом юбиляр очень долго жалел, что никакую бумажку у главнокомандующего не попросил. Грамотка лишней бы не была. А вот что остался дальше воевать, нет. Наоборот, думал, все правильно сделал. Ведь он сражался за победах, помогал всей стране одержать над немцами верх. Помнит и другой случай, когда ели очень странный хлеб. Немцы вот погнали, ели его хлеб. Наш ты потом не любишь, а он рассыпаться как все, что вот и на крышке написано, на нижней корке написано, 33 года выписка. Там на фронте Михаила Сергеева очень сильно ранило в руку. Долгие месяцы госпиталя, и вот это решение военной комиссии – отправить домой. Его война продолжилась уже дома, в тылу. В первые дни даже кружку не мог поднять. Зато хорошо научился пасти. В колхозе 21-летнего парня держали на хорошем счету. 35 лет он отработал с колхозным стадом. Потом трудился сторожем. Его называли настоящей грозой складов. В его смены всегда было тихо, хоть и случалось всякое. А еще Михаил Ананевич счастливо женат. Вместе с супругой Анфисой Сергеевной вырастили пятеро детей. Сейчас живут вместе с Владимиром в Кирикове. Здесь и принимает 90-летний юбиляр гостей и поздравления в честь внушительной даты. С глубоким уважением поздравляем вас с вашим юбилеем 90 лет. Вы прошли через годы войны, имеете много боевых заслуг за храбрость, мужество, героизм, проявлен во время Великой Отечественной войны. И ваш подвиги и пример будут для нас всегда служить вечным ориентиром, как себя вести в обществе и быть ответственным перед нашим гражданским сообществом. С юбилеем вас поздравляем. Желаем вам даже до будущего года 70-летия победы встретить. Ну и через пять лет, чтобы обязательно встретились здесь, в таком составе, чтобы вас поздравить с 95-летием. С юбилеем, а. с юбилеем, здоровья вам крепкого, долгих-долгих-предолгих лет жизни. Ахим. Главное пожелание юбиляра – пожить подольше, дожить до 90-летия победы, а лучше – до своего столетия. Ведь пока живы наши ветераны, живая история войны, и есть кому рассказать о необычных встречах на фронте со Сталиным и о хлебе, который ровесник молодым бойцам.